я сказал, нет, у меня есть планы. А где взять там, где там? Поэтому если накладок и... Это понятно, знает, не надо, то есть... Интересно, сколько почем. Следующая остановка Юркомбинат. Осторожно, двери закрываются. Даже не решит соответственно. Следующая остановка Стахановская. Осторожно, двери закрываются.
Ну, рыбалка, да. Следующая остановка Безымянка. Осторожно, двери закрываются. Она что, не хочет, что ли?
Следующая остановка Среднемурская. Осторожно, двери закрываются. Я подошла, увидела,
фиксированные. Видишь, тут даже печеньки специальные, спортивные. Можно один раз попробовать. Вот он, вот этот, смотри, тоже 689. Тоже коктейльчик. Ну тут это, его надо разводить неудобно. Насыпать заранее. Да ладно. Ну, это не Нет, я его все я думаю, бабки надолго будут. А, это банку? Ну да, это банка. А еще, нет, просто кидала, потому что я такой, вот такой вот есть. Ну просто можно потихоньку оттуда уйти. Но при этом, как бы, да, тут, знаешь, какой-то а сейчас надо будет, знаешь, погодя, потому что там вещи, сейчас денег пойдет, прям перед самой турбазой надо, наверное, крутить, чтобы она пропила. Всех подряд, короче. Из СНГ, тоже из Беларуси. Перед самой турбазой надо пропить, чтобы, не дай бог, нам не Это про это то, что ты сейчас открываешь, отсюда взять надо. да, не дай бог, но это, тем более, он хорошо помогает, да, что ли? Да я. Прям на глазах. Если была девушка, наверное, да. И она ей самой понравилась. Танцы сторона мне Не, мне вот это нравится. Ну да, алкоголь, только по лицензии, который оформляется. Во-первых, он там дорогой, Приятно. 2 раза дороже, чем раньше. Во-вторых, там специальная лицензия оформляет для туристов. Для туристов она временная, для тех, кто там резиденты, они должны за нее даже платить периодически и обновлять ее каждый год. Но это не есть повод, это столкновение с Мешок вообще хочется есть. А так, город чувствуется искусственно, небоскребы, тишина, совершенно не... потом сама Велосипедов там Зачем мне? Мне-то не надо, уже она у меня есть. больше, так сказать, Вот там смотри, и вот такой зрители как раз. продвигается и работает на пляжах, кого-то там играет. Не, я просто... Хотя нет, метро там неплохо развито относительно. Новое, машинист, Они на нее удобно. Ой, Саша, фильм. Может, когда выйдем, посмотрим. Да, да. Я их спросила. Это еще даже классно. Дрожок. Слышишь? Я потихоньку. У меня двушка есть накоплена. Ну, копилка. И как только вот эту сумму Да, я поняла. его закажи и все. И когда вот эту сумму, ну, понятно, но после жизни пригодится, мало ли так. Но в основном, если я вот это возьму, мне больше ничего не надо. Юльке тоже понравится. Удобная вещь нужна. Знаешь, надо разориться купить. Ехать туда буду хоть в Казань, хоть куда, хоть в турбазу. Что-то. Это я тебе присматриваю. Литровочка такая. Ну, может, бывает скидки хорошие на них. Ну, как круто. Вообще классно. Приятно. Рукава четверть. Они расцветки есть. Такая же. Нет. Да, это. Вот это. ну, выбор, конечно. Красиво. Или вот это. Не выпущу. А мне вот это. Ну, не хочу. Не, ну пока мне фиксированная одна. Следующая остановка Вишневая. Это вот как Юлька себе покупала. Да, у меня тоже Двери красиво. Просто я закрываются. не буду такой брать. Ну, не надо. Пальмы частично. Ну, это корчик, для яхт. Ну, еще мои вещичку тоже. Книжка моя. Я себе тоже смотрела просто. Говорю, за 198 не так не хочу. Вот это что? Это тоже там будет? Нет, это просто. Ты не хочешь, ну, дешевле, чем ты мне. Ну, так это мой размер, это на мой телефон. А мы не подойдем. Там другой тебе же фиксировали. Дороже
Знаешь, на Я в такую веселую. Ну, это не очень, да? Это половина как стреляется. Слушай, а я сейчас размер смотрю. Пока нету размера. Следующая Добавлю, будет остановка ждать. Дачная. Смотри, как Осторожно,